Несе галя воду, короми слогнеться, а за мене нія не ні, ні, прагне, короми слогнеться, а за нею і банку як бармінок в'ється, хаю моя лає дай бути напити. Дай вокріна питься. Ти ж така, Ти така хороша. Хороша. дай хоч подивиться. Дай хоч подивиться. Ти. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода сердочку, та й пити. В центре города большого, где травинки не растет, жил поэт волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил и в деревню на поправку. Где коровы щиплю травку Отдыхать отправлен был Тридцать три коровы Тридцать три коровы Тридцать три коровы Свежая строка Тридцать три коровы С них родился новый Как стакан парного молока А скажи, яка твоя мрия? Внутри За ручкой В деревне Вольёчек, про лёдчик, про кораблик, про танки. А я, значит, довезла на грани. А потом я открыла косуночку, она в воробь превратилась. Надо в дорогу, в дорогу, в дорогу мне торопиться. Надо узнать, надо узнать мне, что я за птица. А почему? А потому плохо на свете, плохо на свете жить одному, жить одному, жить одному. Помню, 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 мамку мамку що, що? Їх тут. Ну то що? Здравствуйте. Марія, а про що ти мрієш? Я мрію поїхати в Турцію. Марія, а ти знаєш президента України? Так. А як його звати? Ющенко. Маша, а що таке любов? Це коли люблять один у одного. І все? Ні. А що ще? І коли цілують, один кожного. Марія, а на кого ти хочеш бути схожою? На мою сестру. А моя сестра журналіст. А що ти хочеш побажати старших? Щоб вони були здорові. и пою обо всем хорошем И улыбку свою я дарю прохожим Если в сердце чужом не найду ответа Неприятность эту мы переживем Между прочим, это мы переживем в небесах высоко ярко солнце светит Да чего ж хорошо жить на белом свете Если вдруг грянет гром в середине лета Неприятность эту мы переживем Между прочим, это мы переживем Софика, а кем ты хочешь быть? Я хочу быть мамой. Украины. Да. А как, как кто он? Кто, как зовут? Э, Черченко. Ага. А с кем ты дружишь? Даша Давидовна. Ты с ней уже поженился? Да. Милиция что? ищет золото? Да. Знаешь почему? Почему? Потому что они хотят делать все, все бриллианское. Милиция да. дает золото людям? Да. Маловато, понимаешь? Oh, oh, oh.